Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы поговорим с вами о фарме. А если быть точным, то разберем половинку карты. Как вы видите, это ветряная гавань. На одном из стримов мне подсказали, что сейчас ветряная гавань очень хорошо подходит для фарма металла. Значит, я побегал, посмотрел, разобрался. Действительно, это так, но не только металла, как оказалось. Подробнее разберем в ролике. Ну а прежде чем мы начнем, всем бы хотел посоветовать мой телеграм-канал. Там я выкладываю анонсы видео, анонсы стримов, игровые новости, а также ты там всегда себе сможешь найти напарника для игры. Итак, друзья, в первую очередь, что мы видим? У нас есть гаражи, так называемые, на карте Ветряная гавань. Ну или по-простому два ангара стоит. Левый ангар сильно не насыпает по материалам, точнее по проволоке. Там в основном вы можете найти различные инструменты, ножи, плоскогубцы. Пару раз я находил обычный скальпель. Между прочим, прошу заметить, это 700-800 тысяч. Самое основное при фарме левого крайнего гаража стоит не забывать про второй этаж. Там спавнится обычный скальпель. Ну и, конечно же, лутаем правый крайний ангар. Там также достаточно много материалов, но основное там спавнится проволока. А проволока, если вы не видели, стоит от 7-8 тысяч, и цены уходят в небо сейчас на черном рынке. Поэтому, ребят, это важный момент. Лутаем оба ангара. Итак, друзья, ну а теперь из-за чего мы все здесь собрались, это лом или металл. Он находится у нас рядом с гаражами. Мы видим на карте с каждой стороны по 4 ангара небольших. Я сделал около 5-7 заходов. Каждый раз в разных точках спавнится металл. Точнее не в точках, а в разных ангарах. Это нужно запомнить, потому что здесь не будет такой ситуации, то что ты забежал конкретно в какие-то гаражи, быстро-быстро залутался по лому и ушел. Нужно лутать полностью все точки. К примеру, как это делал я, прошелся по всем верхним, затем прошелся по всем нижним. Или вот первые разы я делал так. Забегал один верхний, потом один нижний. И так перемещался постепенно. Кстати, да, не забывайте лутать ботов. Тут я пару раз находил канцелярский нож именно в ботах. Вот вы видите один из заходов. Я вынес 81 металла. Всего я сделал больше 10 заходов, по-моему 11 или 12. И скажу вам так, вот эта цифра 81 именно лома, это не такая уж и большая цифра, потому что я выносил и чуть больше 100. Это если брать во внимание то, что мы ходили по разным подвалам. Но и минимальное значение, которое было, это 60 единиц лома. Еще не забывайте заходить вот в этот ангар возле МПЗ. Там достаточно материалов и проволока. Это тоже не стоит не забывать. Помните, друзья, я вам говорил про обычный скальпель, который стоит 500-800 тысяч. Так вот, он тут достаточно часто встречается. Это уже второй раз, когда я его нахожу. Из всего количества заходов, что было у меня, я их вынес порядка 5 штук. Продал 3 штучки. Теперь, что касается фарма проволоки. Она у нас пока что самая дорогая из представленных материалов. Про нее, друзья, не забывайте ни в коем случае. Да, я понимаю то, что металл нужен, лом точнее, но проволоки в последующем нужно будет тоже немало. Теперь, друзья, такой нюанс. Стоит не забывать ни в коем случае мониторить цены на черном рынке. Потому что все, что мы находим, имеет определенную ценность. Вроде бы какие-то гайки могут стоить, казалось бы, бесценок. Но на самом деле ценник им на черном рынке очень высок. Допустим, 70-100 тысяч я видел за гайки. И обратный пример вам. Человек, который не знает, сколько стоит лом или огнетушитель, вот банально я сейчас пока монтировал видео, заходил на черный рынок, огнетушители по 10 тысяч стояли. Лом стоял по 900. Просто человек, не знаю, читкнул или вот этот автоподборщик цен, который есть в магазине, он предложил эту цену, и человек, может по невнимательности, может еще из-за чего-то, выставляет дорогущие вещи за бесценок. Не повторяйте их ошибок, будьте внимательны, мониторьте цены на рынке.
Если вы видели, что творилось с ценником в начале вайпа, это просто какое-то сумасшествие, простите за выражение. Молотки по 200 тысяч стояли. Или наоборот, проволока, которая стоила по 12 тысяч за пачку, из 35 штук, по-моему, такой ценник я видел. Рулетки, которые стоили по сотке, хотя красная цена полтинник, и то не всегда. Вот, будьте внимательны, друзья. И сразу бы хотел ответить на вопрос, потому что на стриме его достаточно часто задают, да и в комментариях тоже. Где брать ящик с инструментами? Друзья, крафтите их, потому что конкретной точки пока что нет, ну или мы не нашли ее. Вся информация по нахождению тех или иных предметов стекается к нам в телеграм-канал или дискорд. Если тебя еще нет, добавляйся. И тот источник я регулярно читаю. Пока что информации не было. Все ребята крафтят ящики с инструментами. Теперь, друзья, я бы хотел с вами поговорить о перемещении. Я нам накидал такую небольшую карту, как вы можете видеть, на скорую руку делаю, чтобы быстрее выложить ролик, да и чтобы новенькие не только игроки могли с ним ознакомиться. Цифрами 1, 2, 3 у нас отмечены точки, куда нам нужно обязательно зайти. Как мы выяснили, на цифре 2 у нас появляются различные инструменты. Немного проволоки. Туда мы обязательно заходим с вами. Цифра 3, точка, где у нас появляется достаточно большое количество лома. И точка 4, это место респауна проволоки и других инструментов. Тоже туда стоит заходить, ребят. Значит, цифра 1. Допустим, мы появились в точке 1. Я взял произвольно. Вот с вами мы видим красную линию от точки 1 до точки 2. Это траектория передвижения оптимальная, по которой можно пройти. Если у вас мало медикаментов, также можете зайти в порт заката. Там у нас находится небольшая больничка в 2 этажа. Всегда спаунится большое количество аптечек. Думаю, с цифрой 2 и 3 понятно. Едем дальше. Обвел в синий кружок римская цифра 2. В этой точке мы можем выйти, если у нас есть временный союзник, друзья. То есть вы кого-то нокнули, подняли, быстренько пролутали точку 2 и 3 и на выход. Если же мы не хотим так делать, с точки 3 выходим до точки 4, проходим под мостом. По желанию можно зайти на заправку. Лучше всего, если у вас будет ключ от этой самой заправки. Там же мы берем 10 единиц энергии. Знаете, такая со значком батарейка. Потом бежим на точку 4 и на точке 3, синий кружочек, цифра 3 римская. Мы можем выйти с помощью той самой энергии, которую мы взяли в количестве 10 штук, пока посещали рейд. Если же нет, то мы проходим через любое здание на МПЗ, как вам удобно, и двигаемся к выходу. Итак, друзья, мы разобрали с вами достаточно маленький кусочек ветряной гавани. Не затронули ни сгоревший склад, ни госпиталь Фиалка, ни какие-то здания на МПЗ. Но вот этих знаний, которые вы получили в ходе просмотра ролика, будет более чем достаточно, чтобы развить свое убежище до достойного уровня. Да и если убежище уже развито, можно будет поторговать некислометаллом на ЧР. Ну а если ты хочешь, чтобы я разобрал какую-то другую карту, пиши в комментариях. Мне самому будет интересно, что еще можно где фармить в большом количестве. А конкретно меня сейчас интересует пластик. А также бы всем хотел сказать спасибо, кто досмотрел до этого момента. Лайкаем, подписываемся, комментируем видео. И да, друзья, чуть совсем не забыл. Если ты прокачал себя полностью в игре, то пора заняться собой в жизни. Переходи в группу ВКонтакте Sport to Life. Там ты сможешь найти для себя программу тренировок. И в скором времени там появится мерч. Всем до связи, всем пока.